Компания Harley-Davidson производит мотоциклы с начала их возникновения, во многом сохраняя аутентичную концепцию. Мотоциклы комфортные, но тяжелые и плохо подходят для экстремальной езды. Оригинальные подвески слишком мягкие, раскачивают мотоцикл и легко пробиваются. Мы установим регулируемые задние амортизаторы длиной 14 дюймов и картриджи с герметичными демпферами под давлением от американского производителя Legend, который специализируется на мотоциклах Harley-Davidson. Тест-драйв этих подвесок от прорайдера и мотоинструктора Александра Андреева смотрите в отдельном видео на нашем канале. Для замены потребуется подъемник и набор инструмента, в том числе дюймового. Чтобы снять амортизаторы, необходимо вывесить маятник с задним колесом. Установку удлиненных амортизаторов желательно начинать с правого, чтобы иметь доступ к нижнему креплению, иначе придется снимать выхлопную систему или ставить мотоцикл на колеса, чтобы сжать левый амортизатор. Старый фиксатор резьбы удобно удалять плашкой. Амортизатор устанавливается стопорным кольцом наружу. На нижнем креплении используется шайба с втулкой из комплекта и фиксатор резьбы. Для верхнего крепления используется втулка и шайба из комплекта и тонкая оригинальная шайба. Левый амортизатор устанавливается аналогично, но нижний болт фиксируется гайкой. Legend использует жесткий шарнир вместо сайлент-блока, как в стоковых амортизаторах. Установка картриджей начинается со снятия колеса и вилки. Для крыла нужен дюймовый шестигранник, а для суппортов 12-гранная головка. Для снятия колеса необходимо открутить гайку оси и ослабить фиксационные болты правого стакана. После ослабления верхней траверсы желательно ослабить пробку пера, пока оно зажато в нижней траверсе. Перед снятием замерьте выступ пера. Теперь можно снимать вилку. Разборку начинаем с торцевого болта. Лучше использовать гайковерт, чтобы минимизировать вероятность прокрутки демпфера. Чтобы слить максимальное количество масла, вилку желательно прокачать. Аналогично со вторым пером. Откручивая пробку, нужно быть готовым к резкому разжатию пружины. На Dyna Fat Bob оба пера одинаковые, с примитивными трубками и пружинами. Взамен стоковой начинки мы установим картриджи Legend. Картридж — это независимый герметичный двухкамерный амортизатор с клапаном, демпфер которого уже наполнен маслом под высоким давлением за счет камеры с сжатым азотом. Внешний порт позволяет легко контролировать давление азота. Масло в перо идет в комплекте. Двухкамерная конструкция обеспечивает комфорт при обычной эксплуатации и упругость при экстремальной езде. Азот под давлением не дает маслу вспениться при интенсивной работе. Картриджи имеют регулировку преднатяга пружины под весовую нагрузку мотоцикла, которая состоит из веса райдера в экипировке и веса установленного оборудования. Таблица регулировок указана в инструкции. В нашем случае необходимо сделать 2 оборота гайки и зафиксировать ее упором в плоский вырез на штоке. Пружины обратного пробития используются из комплекта Legend. Далее картридж устанавливается в хорошо очищенный стакан вилки и фиксируется винтом на фиксатор резьбы с усилием 40 Нм. В перо необходимо залить 370 мл масла.
Перед фиксацией пробки перо нужно несколько раз прокачать и убедиться, что масло заполнило нижнюю полость. Пробка фиксируется с усилием 30 ньютонометров. Проставка из комплекта не требуется, так как предназначена для вилки от другой модели с демпфером вместо трубки. Второе перо собирается аналогично. Сборка вилки осуществляется в обратном порядке. Сперва затягивается нижняя траверса с усилием 45 ньютонометров. Далее верхняя траверса с таким же усилием. Гайка оси колеса затягивается с усилием 100 ньютонометров. Стакан фиксируется на оси сперва задним болтом с усилием 20 ньютонометров, а после передним с таким же усилием. Болты суппорта затягиваются с усилием 45 ньютонометров. В завершение необходимо отрегулировать преднатяг амортизаторов симметрично с обеих сторон, так, чтобы они приседали на 1 дюйм под полной нагрузкой. Рекомендованные настройки указаны в инструкции или на сайте Legend. Регулировка отбоя в значении 6 также увеличивает сопротивление на сжатие. С новыми вилкой и амортизаторами жирный боб стал заметно выше, что позволит глубже наклонять его в поворотах и уверенно преодолевать неровности. Подобрать и установить подвески на мотоциклы Harley Davidson можно в нашем магазине Stantex.